Применяется крупнозернистая затирка. Зерно 2 мм. Она получается сухая. Если мы берем раствор в руку, сжимаем его, он остается в своей кожи. Рассыпается. Это правильный состав затирки. При таком составе у вас никаких потеков. будет сидеть внутри рынка, серьезный момент. Вы наклеиваете плитку, буквально там за 5 дней затирка занимает 3-3 недели и так далее. Не надо это. Вот такой вот маленький мальчик еще его вот, циклировать, они вам делают затирку за одну неделю. Это уже нормальный дом. На нормальном доме, говорю. Нормальный дом. Эту можно покажи да. Ну, вот. простой. Этого инструмента в продаже нет. Есть уже на рынке партнеры, которые сделали внутри рынка свои вот такие вот. Даже у совершенно были они лучше у них даже по подходу. Сделали туда шлёры, сделали свой лейбл от своей фирмы монтажника. Пожалуйста, еще продают и делают свой маркетинг. Это все возможно за ваших фирмах. Это у вас в тема может самый вариант просто обрезать. А, э, как? Вот, как а Болгарка, болгарка и обрезать. Короткий вариант. Все. Вы проходите шлангом. Простой шланг. Шланг должен быть не слишком упругий. Смотрите, что он сейчас делает. Представить, если мы выбрали новую форму фуги, ты можешь оставлять закругленным. Вы видите разные варианты. Углубленная фуга, как там на стене. Это больше комбинация модерного стиля, если вы делаете ловку и так далее. В применении классическом вы просто флангом проводите, у вас остается закругленная фуга. Классическая. И это все делается таким простым методом. На выходе у вас сейчас все вы провели метелкой, через полчаса у вас все схватилось, готовы фасад. Никаких дополнительных работ, никаких промываний и так далее. Все. Мы применяем клейминт-фасад. That's a big, big shock.